А надо, чтобы в каждом слове Бог. И надо, чтобы в каждой мысли свет. Тогда и солнце вовремя взойдет, тогда и злиться надобности нет. Бывает очень сложно осознать, воспринять чужие недостатки и грехи. Но стоит ли кого-то обвинять, когда от Бога сами далеки? Не научились верить и прощать, и сострадать мы можем не всегда. А Бог умеет чудом поощрять людей, в ком сохранилась доброта, в ком сохранились детские черты, они в душе, там искренность живет. И раз не исполняются мечты, то Бог еще от нас чего-то ждет. Возможно, нужно просто сделать шаг, из сердца удалить вагон обид, и Бог подаст какой-то верный знак. И, к счастью, путь свободен и открыт. Я каюсь в том, что сам себе во вред, я жил в плену уныний и тревог. А надо, чтобы в каждой мысли свет. И надо, чтобы в каждом слове Бог. Слава Господу!